и осень прогонит дождями лето, я буду твердить, кому бы то ни было, что жизнь — это отпорок для поэта. Так русское слово стреляет в висок, согласный давно позабытого имени, и перекошенный потолок окрасится черным, вишневым, синим, и где-то через полчаса уже голоса на лестнице, чьи-то пьяные голоса. Все пиздец, пацаны, он повесился. А я сижу в углу и смотрю на себя, висящим под закрашенной батареей. Послушайте, вот же я! И это не стихотворение. Протокол, три мента, отказ забирать. Облака все летели куда-то, а я, отказываясь умирать, решил все вернуть обратно. Скорая, мусора, батарея, веревка, стихотворение и прочее, прочее, прочее. Получив непонятно чье одобрение, я проснулся в объятиях черной ночи. Это сейчас, а потом нулевые среда. Облака летят за моим окном. Никуда, никуда, никуда. Кошмарные огни крестов сверкают справа. Ночь прошла и прячется среди домов. Адмиралтейская игла, я перешел через дорогу, свет бил электричеством в глаза. Нева, дорога, ночь, поэт, я эту правду рассказал. Теперь ни слова, только крик из беспредельной пустоты. Теперь ни слова, только стих, в котором я, в котором ты, в котором город и гроза сливаются в рассвет, в который падают вокзал, бессонница, поэт. Я еще новую почитаю. Как только кончится любовь, в права вступает лицемерие. И где найти нам средства? И будет ли оно сильнее, чем наше расставание навсегда? О, дай же мне такого понимания, чтоб не любить, чтоб не страдать, и чтоб зеленая вода, но не дают воспоминать.